Всем привет! Вот же мы сегодня в Пештянах. Это наш номер. Ку -ку. И всем привет! Вы на канале Мистер Лайк Лена. Значит, сегодня мы решили поехать в Пештяны. Вчера, даже ну, если так разобраться. Да, но сегодня будет наш первый полный день, как мы будем угу. здесь и будем гулять. Мы уже тут освоились. Тут такой номер, маленькая кухонька, варочная плита. Вообще-то этот номер был для двоих. Да, но мы взяли но мы надувный матрасик. Он для ну да, тут это не номер в отеле, это больше как апартмент. И тут у нас балкон. А тут подивиться, как шикарный вид. Вот наш отель. Да? И сейчас пойдем гулять. Ровненько, все так красивее. Угу. Вот тут летом, наверное, фонтаны или бассейн. Тут, наверное, шикарно, кстати, люди, может, даже тут купаются в этом бассейне. Ну, да, сейчас февраль, так прохладно, но уже угу. холодно. 22 лютого, сегодня у нашей мамочки день варенья. И будем сегодня поздравлять. Угу. Все, идем гулять. Let's go. Все, Лена с балкона выбежала. Сюда вот так выглядит наш отельчик. И сейчас пойдем вдоль озера да mm -hmm. и дымок. там парковка у нас внутренняя а тут у мамы бывают семинары mm -hmm. мама сюда приехала чтобы учиться а мы, в а мы приехали Отдыхать. <свят> да. прогуляться ну прикольный отельчик такой нормальный а ну вот dental studio то есть тут для этих участников семинаров все написали І отут, по ідеї, має відкриватися чудовий краєвид на озеро. Ще вау нема, але зараз, мабуть, буде, по моїм розрахункам. Ну так. От тепер вау! Ось oh. <share> да. <t> так тут красиво. Okay. Ось таке озеро. Ми йшли вздовж озера по такій набережній, і прийшли до цього опорного моста. Це одна з достопримечательностей Піщан, за якою ви бачите купельний остров, куди ми зараз і підемо. Да, Трошки помилилися, насправді ось цей опорний мост. ось Вот он, мост галерея. І Ми зараз ще немножко погуляємо по острову. А потім пойдемо туди. Там еще есть много куда пройтись, чего увидеть. А потом по этому мосту выйдем. Слушайте, прикольный мост, да? Такой, знаете, стеклянный. Галерея. Ну да, мы думали, что это вот тот мост. Вон он. Но мы ошиблись. майстровства света. Слухайте, як тут классно влитку, когда тепло, вот это все зеленое, и там тоже идут какие-то острова. Да, реально, сюда надо летом как-то на один денек припхнуть. Тут просто шикарно. Пошли будователя пештянских купелей. Интересно. Прожив 98 лет. 2 роки ему Не вистачило до 100. Ось ну, так він виглядав. Доволі крем'язний чолов'яга, якщо це масштаб один к одному. Ну конечно крупкий такий. тану. ну. Та ну. Yeah, ну так значить його чуть-чуть увеличили. Що сильно большое. Там у нього габарити, як на 2, 1, 10, Такой реально как курортный городок, да? Тихий, спокойный. А представьте, в 20-х годах, насколько тут реально было классно, люди приезжали сюда, как реально в Ниццу в какую-то. Да, а -а -а. Лен? Здесь было прикольно. Ой, там попереду еще какая Это аллея центральная. вины ну, да. да, все, ребята, мы нашли. Да. Это фонтан, но он сейчас не работает. Да. Вот это он и есть. Сева. Но мы не думали, что мы его тут найдем. Это прочее. Вилла вот, Троян. Там уже костельчик. Вот тут красивая фахверковая какая-то. Вилла. Это ж да. этот мост достопримечательность и человечек. Мы увидели тут памятник Адаму Трояну, который mm -hmm. в 1642 году написал mm -hmm. про пестинаи и mm -hmm. короче, про термальные источники в Каштянах. Это у нас летний театр. Я так думаю, что тут на этой сцене влитку кто-то выступает, а тут можно сесть и послушать живую музыку, оркестр. Mm -hmm. И мы идем гулять дальше. Что здесь все, я заметила, как так сделано больше для лета. Все фонтаны, все вот эти ну, да, да. стадионы да. всякие. Да, летом. Да. Тут сюда нужно, конечно, приехать летом. На зиму, конечно, тоже классно. Мы... А. О, а, кстати, удобненько. На зиму тоже классно. Да, сто процентов их высаживают цветами ага. летом. И это бабочки полные Хочу, цветов. А что, почему все лето? Ну да. Да. Уже, не да. Не, ну, я думаю, что все здесь построено на лете. Как-то все лучше здесь лето. Ну, а что ж ты хотела? Да. И якийсь то музей да. тоже перед нами. Да. Идем далее. Все это здание реально построенное. Ну а, вот, вот где-то в конце именно... 19-го, начале 20-го века. Это музей, это то, что там и Большой музей, да, это такой. Мы заметили, что вот этого чобзика этого, Как символ ну, да, да, Уже да. просто пихают тупо везде Он на мусорках, на вот этом На лабочках. Да. Но Это самое главное, так. что он везде Ломает костыль об колено да. Но на оригинальной Ну вернее на этой копии Этой ну, статуи ладно, Он просто стоит с поломанным костылем То есть в чем смысл мы не знаем Вот мы и наконец Нашли к этому мостику да, это маленький мостик, который нас должен сейчас снова привести на остров. Мы сделали большой такой обход. Остров? Да, вон наш остров. То есть еще один мост должен. Или же этот мост ведет только на этот остров? І нашли отель Ялта. Я-я-я-ялта. Да. Зараз йдемо дивитись, шукати якийсь ресторанчик, рештик або кафешку, де можна було поїхати. А, а от, до речі, і центр. Ось, вот он, вот он, нарешті. Ось і центр міста. Так, смотрите, теж багато мостиків, фонтанчиків. Да, летом тут, конечно, наверное, обалденно. Вот это ж мостик через фонтан, сто процентов. Ну, через какую-то водой мочку такую. Отель Ялта. Сакура. Ага. старинное здание. Центральная вулочка. А Истанбул кебаб. Все нет? Да. Кебабик. Ацтек. Ацтек, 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 ацтек. Где, где? А, ацтек. Ну да, ацтек. Ну, может, уроки какие-то просто держится дело. Кечески так крольовские. Вайхут кофе. Может его зовут просто так. Ацтек какой-то. Слушайте, да, тут красиво, наверное, летом. Вот эти деревца такие зелененькие. Улочки такие. Наша мандривка пештянами триває, и тут мы нашли такую вежу с колоколами, думали, что это храм вирішили решили подойти, но это какой памятник. И Лена. Лена вы решила придаться до скупины Аксен, активный сеньор. Нет, нет, нет. И гид со снами. Видели такие плакаты Аксен. Статуя Севы. Но неплохая статуя. Мы сразумились, что все-таки это не просто колокольня. Это именно церковь. Да, давай вот так вот обойдем. Вот, тут идет служба. как-то снаружи, а не внутри. Хрест. Ага, люди что-то деякие не заходят. А, так там очень много людей в середине. А, -а, -а. Нифига даже так? Угу. Какой интересный костюльчик. Ну, достаточно маленький, скажем. Ну да. Ну, можно всем просто так выглядеть. Небольшой, да. Ну, по сути, мы... Ну, ладно, со стороны такой... Так. Ну, да, да, да. Так. Но спереди выглядит маленький. Колокола. Ну, так он, в принципе, нормальный. Поровцами, угу. Паровцами. Пропа под паровцами. Все, идемо в парк.